Юля, да, да. Юля ос, Надя ос, Киньос. Юля ос, Надя ос, да. Ярам. Оже нойдолысо кукуцком. Давайте тогда начнем. Так, тунне текст звучит, а вы прочитали текст, Марк, Текст Лёша? чекает, вал. Чекает, да? Чекает. Оксана, бен, тут чекает. Да, настоящий удмуртский текст. Да, ну давайте Вакчак, мон Геннадий Красильников, Щарыч Вералов. Вкратце скажу вам про Геннадия Красильникова. Да. Это один из таких классиков удмуртской литературы. Мало прожил тоже, да. Ожи Бен Нильдон Кватярес. Основоположник удмуртского психологического романа, то есть Солен, книга о Сазине, психология поте. То есть уже, да, там типа вот по жестам каким-то, как прочувствовать психологию героя за счет вот, ну, там каких-то жестов, что ли, да, вот таких. Да, и таких текстов, которые мы переводим. Да. Вот. Суалнашин вордскемын, то есть это алнаши, да, это колыбель, удмурт литература, ККЕС, колыбель удмуртской литературы. ККЕС это как бы яйцо, да? КК это колыбель, КК. Колыбель, КК. Вот. Алитация го что? КК. Деревенский проза алыматын, горький немой институтын дышецкемын, собере ужамын алнашин, но собере ижевские выжамын, йотын, союз писателей ужамын, и тужващ куле, и очень рано погибает, умирает, да, там, не знаю причин смерти. Вот, и Шкарын вань солон музея, в Ижевске есть музей-квартира Геннадия Красильникова. Да, можете сходить. Вот Тужгесно Тудмо книгаусыз, наиболее известные его книги. Вот это один из моих любимых авторов, могу сразу сказать. Вот Вужюрт, старый дом, Телщачка, они как двулогия, как она называется? Двулогия, нет. Трилогия есть, а есть двулогия. Дилогия, вот, думаю, что-то не то. Дилогия, да. И Вужюрт, там вот... Тоже как раз интересный есть момент, там, где как бы столкновение традиционной удмуртской культуры и такой современной советской, вот этот конфликт тоже есть. Очень интересно. Арлен Куцконес, Тонен Кличко, Кошкищезмет Кошкоз и рассказы, да, Веросьос. И вот из рассказов, мне кажется, что Одигес Тужгес Нотодмоес, как раз один из самых известных рассказов, это Оксана. Да, и сейчас мы его вот в университете тоже читают. А вы видите ведь экран, да? Да, бен. Вот. Оксана, да, рассказ Оксана. Оже Нойдолаучком. Я так понимаю, что было сложно, но давайте попробуем. Просто здесь есть такие, ну то есть это вот очень красивый очень за это самое, да, видно, что психологически и многое надо додумывать, надо удмуртский менталитет приобретать, чтобы читать такие рассказы. Да? Да, тут как я смотрел по словарям, видно, что тут он многое вот как бы не договаривает. Это вот не те предложения, которые имеют подлежащее, сказуемое и так далее. Ну давайте. Я это просто уже чувствую. Вот, как бы. Давайте учком. Марк Куцке, пожалуйста. Марк, начните, пожалуйста. Ми перещен коркажин пукишком. Со чилимзек мон папирос. Петишковал соли папирос. Эзбашты. Ческытыме кешкеремеу кочу їзд. Ейвала мене, чабучкини туртевал, яке в мене се зверми а. Я чоккинлы марлы дшемын. Вот. Ну вот теперь первые полторы строчки понятные. Я с дедушкой, со стариком, мы сидим на крыльце. Он курит трубку, я папиросу.
А Мгм. вот дальше недоговорки, которые я как бы так, уже версии. Это Мгм. я даю ему папиросу, а он не берет. Да, И я вот дал было ему, що а, Тишкова а я он не берет. давал было ему, но он не взял. А дальше забористая удмуртская фраза, как я понял, тут прямая речь должна быть. Что-то такое вкусное в рот, а значит невкусное не выходит. Это какой-то этот Мгм. самый, да. Ме кышкаре меукпот. Давайте вот шуиз уберем пока, да? Ну, Шуис это сказал. Это вот явно он Ну да, то какой-то есть вот отпустил удмуртский фразеологизм. вот Мгм. Вот тут конструкция, слова да, понятны, а вот как их связать, скажем, да. не хочу, сказал, не хочу свой вкусный рот невкусным делать. Да, вот я же говорю, что, Ну, это да. часто так, кстати, Ой, это у вас часто, а у нас да. пока. Да, Ческаты очень мекышкаре интересно. мелкпот. Вот это вот очень часто встречается. Но смысл-то такой, я как бы понял, но перевести, честно говоря, не смог. Свой вкусный рот невкусным делать. Ага. Ну, да, например, там вы чай попили вкусный, или, например, знаете, еще так вот у меня часто тоже так говорят, Мгм. э, кимен, ну, тут не только про рот, кимен аштамеокпот, мне не хочется пачкать руки, это все вот из этой серии, то есть что-то, Ага, ну нет, это здорово, я ведь как бы не против. И да. дальше опять догадываться. И вот как бы я там, ну, Эвала это что-то типа я не знаю, или меня дразнит он, или там просто упрямый. И Я не понял, последнее я к этому привык. Да, я не понимаю, да. То ли я- меня пытается дразнить как-то, либо просто Чабыштыны — это кошка делает, да, во-первых. Чабыштыны — это царапнуть, ранить, да, ну да, уколоть меня, да, уколоть. То ли он уколоть, меня да. Мгм. пытался уколоть, Ну, это то ли просто упрямый, что-то то такое, ли да. не победил свою упрямость. Да, не Мгм. победил. Ваменес, да, Да, ваменес — это популярное удмуртское слово, есть ругательство упрямость. такое, ваменес тул, ага. Ваменес тул ругаются, да, вот ты упрямый, если Мгм, ваменес тул. мгм. Ну, последнее, это я как бы к этому привык. К его вот этим вот самым, да. Я чок, ну ладно, я чок это, ну Ладно. ладно, ну Да, я ладно. к нему Кто, привык, я к этому кто к привык. чему привык, кто к Да. чему привык. Здесь не про меня идет речь, а про то, что он привык к трубке. Вы думаете? Да? Да, да. А а я так полагаю, что он привык к своему, а я так полагаю, что это вот он привык к такому поведению. Ну, И я вообще, почему-то воз... кто привык из предложений, не очень ясно. Мгм. Я это как вообще, это ж какое-то междометие? Я чё? Я чок, да, ну, Ну и как, пусть, ну и да, пусть, ну и ага. пусть, ну и ладно, я чокини. Ну, Это вот это часто. дословно, кин, марлы, кто к чему привык, вот как-то Да, так, мгм. Кто к кто чему к чему привык. привык. Мгм. Мгм. Мой. Олёш, выйди, пожалуйста. А можно еще спросить к тому Да, конечно. чискетыме кремел подшиз? Там вроде прямая речь, но она как-то, как будто она не выделена, да? Она Кре- кавычками кре- не выделена, только двоеточие. Да, вот Мгм. это. Не выделено. Ну, это авторские, видимо, тут. Может быть, какая-то орфография удмуртская, может, это Нет, нет, косвенная речь, потому что нет. там шуиз. Там шуиз. Это скорее, ну, скорее всего, сам автор так решил обособить, потому что Мгм. а, прямая речь в удмуртском языке точно так же оформляется, как в русском языке. Вот-вот, а мы переводим. Ага, хорошо. Например, я вам еще вот то, что озвучил, кимен аштамеок пот, не хочу руки марать. Вот это, тебя, Кимен, Кимен, Аштамеу, Кот, Киме, да? киме аштаме укпот. То есть ки — это рука, киме — мои руки, пачкать не хочу. Мгм. Ага. Киме аштаме укпот. Вдруг у вас будет такая ситуация. Кого-то убить Вот. захотим, Ну, но не только про это. Так, ага. Куаш, Идёшь? куаш джитме, куаш джитме, шунды бирзе учкаса пукше. ой, Джны тут инбам такая лирика. гомгом джоа. Тел ишмаса одик писпуку арезно вирети. Шунит чибиньос бири мыныни. Омерес коть кубиен умрьясаю.
Луйло ук ашме палан сычену налйос, чапак гужем мен шижил вис, Сижил. шижил, Сижи. Сижил. Ши- Сижил. Сижил. Сижил вис. Где ты? Огзы. Огзыну вармытек ваче мерташкиса сылокать. Ну, Да, лирика здесь здесь глубокая. могу остановиться. Так, погода вечереет. Шанер. Джит. Да, вечер. Джитмыны вечереть. Солнце. Берзе учкаса. Это там было в группе. Если вы, да, в Телеграме подписаны, то там была подсказка как раз. Я не подписывал, но перевел. Ну, как Алексей перевели? Шунды берзе учкаса пукще. Это красивое удмуртское выражение про погоду. Но я бы на русский это не перевел, если бы... Но я бы объяснил так, что последний момент, когда солнце еще светит своим полным диском. Что-то, наверное, такое. Обычно это смотрите когда. То есть вот уже закат. Обычно солнце может спокойно сесть, а вот тут вот прям багряный закат, вся линия горизонта багряным. И тогда говорят куаж во штышке, что погода поменяется. Да. Это так и говорят. Стоп, Людмила, мы вас слышим. Как дословно перевести берзеучка сапукще? Берзеучка са, оборачиваясь, оглядываясь, садится, оглядываясь. Солнце садится, оглядываясь. Угу. Да. Полнеба горит ярким пламенем. Да, гоманы, да, пламенем. Да, пылает. Ветер. Не знаю, что делает. Ну, эшмаса, вообще, это тоже такое выражение, я вот вам сюда выписала. Эшмаса даже здесь можно перевести. Даже, это есть в словаре. Да, но без... Подождите, а в каком словаре? В удмуртско-русском. Ну, в удмуртском, который в интернете есть, тоже там. Нет, в советском, кондовом. Ну, в интернете тоже есть, но у него нету как таковой функции, он и для экспрессивности добавленный шмаса. Даже, да. Даже одно дерево. Звук. Марк, давайте Леша будет переводить. Ни одного... ветер даже ни одного листика не пошевелит. Да. Тепло. Комары, как я понимаю, уже исчезли. Да, комары уже исчезли, погибли, если буквально бырамыныни. Кончились. Воздух... И тоже прекрасное выражение про погоду. Воздух хоть ковшиком ковшиком черпая не пей. Черпая ковшиком пей. Пей наоборот. Воздух хоть ковшиком черпая пей. Такой теплый, такой мягкий, то есть хоть ковшиком черпая пей. У вас запись очень хорошо получилась, просто. Так. Ну, так, наступают. Бывают лулоу, бывают же. Бывают же такие дни, промежуток между летом и осенью, когда оба друг друга не побеждая, вдвоем стоят как будто, примиряясь, как будто стоят вместе. Да. Я так и перевел, да. Да, смотрите, да, я сейчас еще подсказывать буду. Ашме палан в наших краях. Это частое выражение, да. Например, Людмила может сказать «Ашме палан эгралан». У нас в краях, в игре так-то, так-то. Огзына вормытек, не побеждая ни один, паче мерташкса, соревнуясь как бы с друг другом, конкурируя, стоят. Мерташкны — это вообще взвешиваться. Мериться, как мериться силами. Мериться, да, мериться силами, да. Умой,
Это все было, да? Да. Так, Юля, лычи, пожалуйста, бусыш, юос. Я сегодня без домашнего задания просто послушаю всех. А ты если- Второй просто раз. Чё читай, ты ты фотографировать читай. начинаешь? Читай, Юля, читай. ты прочитай хотя Слово. бы. Алла, выключи, пожалуйста, микрофон, пока я разговариваю. Ладно, Да чтобы щас. мы не поссорились. Иначе реально поссоримся. Брейк. Юль, давай читай, а потом с переводом помогут. Пиос, йос, юртозы. Бусыш юос октымын, бакчаус бушамын, шундыберган модос йос бурдын, куашмем куарьос гинекален кален чаштырто. Тече куажен ас вардышкем музимет, коть кулеш но мусопоте, но кычы содорышей кышкы салыткать. Кошки салы ткать. О. Кошки. Может, хватит? Ну, ты прочитай Последнее вот это, дочитай. да, и потом прямую речь уже другой прочитай. Ичида малпаме перешли шараверай. Да. Тут ты и сама перевести можешь. Марк, я Бусы. человечески отключи, пожалуйста, микрофон. И Юль, будешь пробовать переводить? Ходи, пожалуйста, я не притяну. Так, ну, Марк, давайте, Юля, Юль, ты вернешься, нет? обиделась Юля, ну ладно, вернется. Что я сказал ей, что сама может перевести, да. Ну хорошо, я могу начать. Давайте. Да, ю это ведь хлеб, значит, Зерновые, да, зерновые зерновые. зерновые на полях как бы убраны. Ну, Вот, с полей, да, с полей полей, да. зерновые убраны. Да, значит, сады опустели. Буш – это пустой, да? Ой, да, ну это татарское же слово-то, да. Сады пустые. Шундеберган – это вот подсолнух. Так, Да, по-моему. шунде – это солнце, берган – Вот. кружение, да, подсолнух. И вот тут опять поэтическое, да, что значит сухие стебли и листья, видимо, подсолнуха медленно шуршат. Смотрите, куашмен, куарьос – это будет подлежащее. Высохшие листья. Высохшие листья, да. На стеблях, при стеблях. стеблях, если бы. Бордын-то это да, вот на. Да, буквально. То есть высохшие листья на стеблях подсолнуха. Да, тихо шуршат. Тихонько шуршат. Да, только высохшие листья на стеблях подсолнуха тихонько шуршат. Колен тихонько, да? Да, колен тихонько, это все, да. Чего Вот, там не стебли подлежащие? Нет. Нет. На стеблях, на стеблях. Листья подлежащие, а все, что перед листьями, это определение. Какие листья? Вот, да. Так, что в такую погоду, значит, это самое родную, да, как-то так из родной земли никуда не хочется уезжать. Коть кулешному сопоте, как никогда милее своя родная земля. Тут вот это нет я падежа. не понял, кстати говоря. Тут именительный. В такую погоду своя родная земля милее как никогда. Да? То есть котьку это всегда. Коть кулешно мусо как никогда. Как никогда. Ага, интересно, да. Ну и дальше понятно, что никуда отсюда не хочется уезжать. Не уезжал бы. Да? Да. И последняя вот тоже версия, как бы не претендую, что-то не терпя своих мыслей, я вслух сказал старику. Я не вытерпел. Я не выдержал. Да, я не выдержал. Я не выдержал и свои мысли сказал вслух старику. Да, шараверай, это сказать вслух. Умой. Людмила. Вот ведь кчеву луэ.
вордичкем интиес коткинлыгду но мусо. Но пото там да Поте. Мусоно поте. но поте дыр. Но шадями дыше дунелен хоть кут паласкашки сануле. Вот ведь как бывает. Мгм. Места, родные места, хоть кому в родных вордийским МТС, И хоть кому, хоть кому. хоть кому дороги и милы, Наверное. наверное, да, но люди привыкают, когда с родины куда-то уезжают в другие, хоть куда уезжают, в другую сторону уезжают и живут. Ага. Да, человек привыкает или люди привыкают, уехав в разные, ну, можно тут в разные, хоть в какие края света и живут, да? Да, живут. То есть как бы тезис такой у молодого человека, что надо же, да, вот, то есть они сначала описали красоту природы, говорят, как здесь сейчас хорошо, осень такая, да, в Удмуртии. И молодой вот этот собеседник говорит, как человек вот уезжает и привыкает, хотя вот вроде ему родина дорога, но уехав, он привыкает. Это, Людмила, вот вам, да, очень близко и понятно, наверное. Вот. Надя, Тонтатына, Надя, ты здесь? Монтаты. Давай, Соку, выйди, перещ, вот. Что на это скажет старик? Перещ чаля гине зважи, вераме пелязик эспона, мара кожачковал ими. Окшап улыса, чилемзе мышты спотис, сурон сапек не раз коркетыса, сужас. Сужас, наверное. Сужас, отынек виль тамакен туелыс, нож кенжитыны эскенжиты. Эскенжиты, да, ударение на первом. Эскенжиты. Ой, сложно. Перечь старик чаля гине эзважи. Чаляк это же быстро, наверное, да? Да, сразу. Быстро. Он быстро не ответил, имеется в виду? Сразу не ответил. Так, старик сразу не ответил. Верамей, пелязик, эспона. Ну, типа... Пелепонаны, да? Пелепонаны. Ну, как будто даже не слушал, не пропустил через себя, как это по-русски. Так? Да, не обратил внимания, да, пелепонаны вообще запоминать. В ухо не положил. В ухо не положил, да. Да, обычно это означает пелят пон, да, запомни. Здесь можно сказать, не обратил внимания, что ли, да, вот Мара. Есть такое ведь выражение, пропустил мимо ушей. Да. О, да, точно. Да, вот он как раз это самое. Пропустил мимо ушей. Мара кожачковал ими. Мара кожачковал ими. Кожачко это как кожаны, это как мелпаны, да? Да. А вот мара, я не понимаю, что здесь делает. Что ли? Пропустил мимо ушей, что ли? Подумал, так я. Подумал, было я. То есть старик сразу не ответил. Пропустил, что ли, мимо ушей, подумал я, было. Окшап улуса, ну, немного погодя, имеется в виду, наверное, немного погодя. Да. Чилимзе, мышты спотыс. А вот чилимзе это что? Чилим это трубка. Трубку вытащил изо рта. Так, сурон, сапек. Сурон это кожаные, наверное, да? Кожаные сапоги. Кожаные сапоги. А нырас это что? Ныр это же нос. Носок. Сапога. Кожаный. Тук-тук-тук. Это завяз. А сужас это завязав?
Нет, почистил. То есть он вынул изо рта. Он выбил Ага. трубку, как-то так вот это, по-моему. Да, постучал об не сапог, то есть раскрутить выбил оттуда трубкой. Мгм. Ну вот как раз дальше. Отымик вильта макен туйели. туены, это Вот. напихать. В общем, туда засунул новый табак, Угу. но закурить не закурил. Що Точно. не? Ожи. Мгм. Это он, видимо, задумался тоже, загрустил. Ну, Правильно. психологический роман, основоположник психологического романа. Ну, Надежда Валерьевна Успешно. сразу ухватила это все. Молодец. Мгм. Так, Оля Тонтатына. Оля Тонтатынки, тогда мы тебя Татын. попросим почитать, а перевести помогут. Мгм. Деше уле ас вылад знавуйлы дыр соин ожи верешкишкот. Дешем гене каришке мукет йос ажен шаплыяшке. Аслас шулемас ке шишпи кокашке. Мызмонтез тон ут бытты. Со адямиен чош вордишке мын, адямиен нож и кулоз. Тани гуртиштими і конямурт кошкіз іні. Худіз сім'яєниз, худіз оген єртениз, Єрениз, таїз целіна пала, соїз Ростовської області, табей нянщини. Кожешкод соз мизмоа, соєнтек Куцкиса, а дешпаны войлом. Угу. Ну что, пьешь ее, сойдала беректом. Давайте Лёше в этот раз дадим, потому что Марк в прошлый раз Юлин. Окей. Угу. Там уже дальше не переводил, но я могу что-нибудь попытаться. Импровизацион. Так. Типа привыкают, живут. Привыкает, живет, да. Угу. Свелада знаву, это вот по тебе не прокатилось еще, по тебе еще не прокатилось. Буквально на тебя еще не пришло. То есть ты сам еще не прочувствовал это, у тебя еще не было такого опыта. А вы ладно на тебя, ага. Наверное, поэтому так говоришь. Привыкнув только делают. Дышемкины карички делают вид, что привыкли. Разные перед, я не знаю уже, шашлыки. Да, Марка попросим. Марк, можете, да? Сейчас, я это самое, я, вернее, так сказать, место потерял, с какого. Дышем гинекаричке, мукет йосажин шаплояшке. Да, ну только говорят, что это самое, что привыкли, да, то есть шаплыяшки это типа умничают. Нет, шаплы это шустрый, быстрый. То есть мукет йосажин шаплояшке перед другими, красуются по-русски. Ну, красуют, да. Я и написал, перед другими умничают. Я вот так перевел, да. А у самих, между прочим, сердце как детленок бьется. Да, кокашке бьется, да, сердце бьется, да. Бьется, то есть, нет, стучит. Ну, стучит, да, у самих сердце, да, как детленок стучит, да. То есть они перед другими умничают, да. Вот. И, значит, тоска твоя не проходит. Мезмонес тонут бытты, ты не уничтожишь тоску. Да, ну да, смысл такой, перевод не такой. Да. Ты не уничтожишь тоску, она, значит, она с человеком вместе, она что-то такое как бы вместе с человеком, так сказать, рождается. Рождается и вместе с ним умирает.
Да, и вместе с ним умрет, да, если буквально. То есть вордишкемен — это у нас причастие в постпозиции, рождена, да, Да. тоска рождена вместе с человеком и вместе с человеком умрет. Да. Так. Мгм. Дальше. Ну да, что действительно как бы из нашей деревни, вот из нашей деревни сколько людей уехало. Кто-то с семьей, кто-то У один. кого-то такие шумы, бумагу, что ли, режут, Так, это у перекладывают. меня. Это у Да. меня. А, хорошо, ладно. Ну вот дальше. Переводить? Да. Да, Да, вот, сколько например, людей да. уехало из нашей Например, из деревни? нашей деревни сколько людей уехало, кто-то с семьей, кто-то один. Вот Да, этого гендерны со гендерны, своей да, головой, с да, одной головой. да, Да? в одиночку. Один, да. Кто-то на Целину, кто-то в Ростовскую область, есть пшеничный хлеб. Угу, чабей нянь, да, чабей — это Да. пшеница, нянь — это На хлеб. хлеба, как бы на хлеба уехал, да. Мгм. Да. И вот я думаю, что они не скучают. Как-то так Ты уже. думаешь, они не скучают? Точно, ты думаешь, да. Вот он пропускает местоимение, к чему я не привык. Да, Кожачко, ты думаешь, они что, не скучают? Мгм. Вот. Вот что такое куцкыса, куцкыса? Я, по-моему, Но пропустил. здесь начиная, но здесь смысл в том, что постоянно, как бы, Ага. Очищены регулярно. вуйлом. Да, Мгм. вот это я предложение не понял, если честно. Соинтек, да, что-то без этого постоянно вуйло, очищены вуйло, что-то смотреть. Да. Наведываются, одичканы А, повидаться, в то есть улог приезжают. прибывают. Имеется в виду, приезжают или нет? Да. То есть не поэтому ли они без конца приезжают повидаться? Ага. Мгм. То есть вот тезис молодого был, что человек ко всему привыкает, уезжает на чужбину, привыкает, а старик говорит: типа, ты думаешь, Да поэтому ли, да, ага. нельзя истребить тоску. Вот те, кто уехал, они все постоянно возвращаются на родину. Мгм. Так, мой Олёш, Да, Улюш. зайди, пожалуйста. Хо, Бертоке, коштан ящико. Милям отын ожино, милям отын тажи. Шуса, наш кошкон дырзы матегес вуйны куцкено. Небось шипакло, куара лангазе велни. Энвера тон мыным созе. Мурт дунявин коть компет преник гине шиса улно. Аслат вордишкем шайрат, щет няньно ческит кошке. Мгм. Если вернешься, А когда возвращаются, Бертоке, то есть про этих Мгм. людей, кто уехал, а когда возвращаются, то они что делают? Коштан ящко. не знаю. Вот здесь как раз коштан — это красавчик, Да. Модничают. Модник, да. модничает, да, то есть красуются. Здесь как раз в прямом смысле слова красуются. Э, на- что-то вроде нам и здесь хорошо, нам и там хорошо, да? У нас Ш- там так, у нас там Я. сяк. Сяк, да. Ага. Да. Говорят, да, то есть они красуются, говоря: у нас там так, у нас там сяк. Мгм. Матагес, Куцкена. Матен — это близко, матегес — ближе. То Ближе, есть, да. Но когда приближается время уезда, правильно. небось, шипакло, что Шип, шипак становится. шип. Что такое шип? Шипы, Молкают. да, умолкают. Молкают голоса уже не звучат. Да, куара ланга, тут игра слов, куара голос, ланга. Смотрели в словаре, есть такое слово, Марк? Да, тоже голос. Ну, то есть игра слов, да. Ланга — это скорее на звуки технического характера, например, звук ведер, вот это все. А здесь вот Ага. куара — это общее слово. Мгм.
Ну, Не говори мне это. Да. В чужом краю, можно сказать, да? Да, на чужбине, в чужом краю. Хоть компот, пряник. Компет — это конфет. Не компот. Это пряник. Только даже едя только конфеты и пряники, ты тебе в родном краю черный хлеб вкусно покажется. Да, смысл такой. Хоть на чужбине, хоть конфеты, пряники ешь, но у себя на родине даже черный хлеб вкусный кажется, да? Ческыт кошке буквально вкусно идет, но мы с вами знаем выражение ческыт мед кошкос, да? Приятного аппетита. Ага. Самое любимое выражение. То есть буквально пусть вкусно идет. Приятного аппетита. Умой, Марк. Ага. Перещмон шоры щинкун изгине учкиз марпет аверолозали. Мон юромо номыр эйквареты перещез ваштамытон понна. Вожомытон понна. Со земзено ожитак пощекьяны скуцкиз. Мон салы уг оскишки шуиса. И рыскургес Луис лыща. Ну, значит, да, старик смотрит на меня краем глаза. Щинпум, да, вот конец глаза, краем глаза. Что скажет в ответ? Так, это аверолоз, это что скажет? Типа, что я скажу? Ну, что же этот скажет? Что же этот скажет, да, ага. А я специально ничего не говорю. Да, вот здесь глагол куаретыны, типичный алнашский вариант употребления. То есть куаретыны остальная часть удмуртского мира использует в значении ругать, а алнаши говорят значение сказать. То есть я специально ничего не говорю. Что же он скажет? Да, я специально ничего не говорю, чтобы его раззадорить. Да, вожомытыны, да, чтобы у него желчь вскипела. Да. Ну, отсюда, чтобы его раззадорить, что-то так. И он действительно начал нервничать. Пощекьяны, да, пощекьяны, пыщ, жаркий, кипятиться. Да. И он действительно начал кипятиться, да. Что я ему типа не верю. Да. Что я ему не верю. И, наверное, рассердился. Да, еры-скур, он сердится. Если я сержусь, еры-кур, то есть моя голова кур. Да? Кур — это из выражения курек. Так. Макипиашьёса свой. Что-то у нас. Ага, Алекс, и сейчас Марк. А как еще раз Еркур переводится? Ерыскур. Злиться, сердится. Это про него. Да, то есть сейчас вот Марк пришел. Сейчас смотрите. Ерыз-кур, он сердится. Еры-кур,
Я сержусь, я сержусь. Видите, да, экран? Ерит кур. Ты сердишься. Да, то есть здесь меняется только притяжательный суффикс. Угу. Еры, ерыд, ерыс, да? Ну, если мы сердимся, то, соответственно, ермы кур. Угу. И это вот глагол куректны, горевать, да? Коты куректе, вот тоже часто говорят удмурты. Буквально куректе, буквально живот горюет. Ага, то есть Если грустно же, действительно в животе что-то не то бывает. То есть если сердиться, то голова горюет, а если, так сказать, печаль, то живот. Да, да, да. И в этом смысле вот, рассказывала одна мама удмуртка, у нее ребенок билингв, ну, точнее, даже 3 языка: финский, французский, удмуртский. И у ребенка были сложности с проявлением эмоций. И тогда она расписала ему, как эти эмоции называются на удмуртском языке, вот, и сказала, что обратила внимание, что какой большой плюс, что ты можешь озвучить эмоцию, зная, в какой части тела она живет, что это, ну, как бы вообще круто. Да, вот, дальше, да, здесь мы, значит, ерыс кургес вызваща. Видимо, он рассердился. Рассердился, да, это мы закончили. Угу. И так, макборщи. Надя, давай выджетон. А я тоже до сюда не дошла. Ну, тон лычу собере берктом. Ага. От оскишкы ишке кылзы выжикы угвера. Ашме гуртын луэм учерес мадё. Мадё. Палкыл, но угбудеты. Мне срочно нужно на практику, я ужасно читаю. Поэтому вот ты она, сейчас читаешь. Вот она, да, практика. Ну, мне в деревню надо. В деревню вас, в деревню, да. Да. Но угбудеты одык кылзено укушты. Тон милям гуртыш бечей онтонезу тодыш квала. Туала арын арте гуртыш адемиос но огзес огзы уктодмало. Вот со бечей онтонез война бырон ажин и не солдате баштызы. Может, хватит мне? Ну да, ладно. Хватит. Тормоз. Я могу, наверное, смогу перевести. Давай, конечно, надо всегда. Вот, да. Только оскишки у меня в голове не очень перевод. Верить, наверное? Да, Да, не веришь? Так, ты не веришь ишке кылзы лыжикы лугвера. А ишке что здесь? Ишке это как связка, ну тогда. Значит, наверное. Ну тогда, в общем, умные слова тут не говори. Выжикы Выжикы лугвера, да. Выжикы лугвера, что это? А почему выжикы умные? Ну, типа, не умничай. Нет, сказку. Я не сказку буду рассказывать. Выжикы. Так, значит, слушай, не сказку буду рассказывать. В нашей деревне Луэм учир, случившийся случай. Ага, учир это случай, да? Да, ситуация, случай. Ага, учир, сейчас, хорошо. Ага, в нашей Амадё. Мадины рассказывать. Да, расскажу. Расскажу случай в нашей деревне. Да. Расскажу про случай, который случился у нас в деревне, если вот. Палкыл ног будете, оды кылзено оккуште. Да, в общем, ничего не пропущу, типа такого, наверное. Да, не добавлю. Не добавлю, да, ни половины слова не добавлю и ни одного слова не выкину. Да, правильно. Здесь обратите внимание, палкыл, да, полслова. Полслова, да. Часто так говорят в значении слова, то есть про слово. Палкыл, но зважили.
Вот есть такое устойчивое выражение, он ни слова не сказал. По-русски говорят, он ни слова не сказал, по-латински скажет, он ни полслова не сказал. Мгм. Ни слова не сказал. Полкылно звера. Типа вообще даже не ответил, не обратился, то есть даже звука не подал в таком значении. Мгм. Так, в общем, я ничего не добавлю, ничего не убавлю. Тон милям гуртыш бичей онтонес утодышкивала. А ты разве не знаешь из нашей деревни вот этого бичея? Да. Ну, Бичей Антона? Антона. Онтон? Бичей онтон. Кличка такая. Раз- Бичей. Бичей, а как-то переводится бичей? Биче вообще-то, биче это, сейчас, где вино мне хранят, типа А, Пурыштам биче, еще есть такое выражение, что вот ребенок рождается, дочка, и начинают гнать самогон и убирают его до свадьбы девушки, поэтому в народных фольклорных песнях часто встречается образ Пурыштам биче, заплесневевший бочонок, вот, бочонок, потому что его перегнали, когда девочка только родилась, и выпили, когда она выходила замуж. О, Мгм. как. да, вкусно, наверное. В общем, Смотря во сколько замуж выйдет. спасибо, Марк, да, там еще томится до сих пор. Так, а ты разве не знаешь бичея Антона из нашей деревни? Не знал ли? Ты его разве не знал? Мгм, ты не знал? Туала арын арте гуртыш адямиос, но огзес огзеу тодмала. В общем, его туала арын, туала... Туаларын это nowadays, английское. Nowadays. современные дни. Да, Ну, типа сейчас, да, сейчас? по-русски это просто сейчас, а с удмуртского это современный год. Арте – это рядом? Угу. Соседнее можно перевести. Угу. Сейчас люди из соседних деревень друг друга не знают, наверное, Да, да? не узнают. Тодман это узнавать, не узнают. Угу. Но это в смысле, что они не знакомы? Не Наверное, узнают. нет? Нет, что не узнают. Да. Ну, Сейчас люди может из быть, соседних и... деревень да. друг друга не узнают. Мгм. Но вот этот бичей Онтон, война Бырон один и не солдаты баштызы. Бырон это когда закончилось, да? Бырыны заканчиваются? Ажин перед Перед окончанием. концом, да. Перед окончанием, в общем, его забрали на войну солдатам. Нет, стоп, сейчас. Да, Его да. забрали солдатам перед окончанием войны. Шонер, да. Мгм. Вот, то есть старик говорит, давай я тебе расскажу настоящую историю, не сказку, вот про Антон Бичея. И начинает про него рассказывать. Юля, вы что-то? Попробую. Давай. Ане зогнас криз, кыжи но живи каза не ойдо. Война но быриз, лок лемес вертез, но шантон чаптем и шиз. Анеес похороною зе, но ез башти. Бертем солдат йосно шариш Сощарищ. номер вераны уктодо аджеле кылеле кычи паризонтон. Шонер. Давай. Его мама однажды рассказывала. Огнас клис. Одна жила. Да, буквально осталась одна. Кылины оставаться, осталась одна. То есть Антона забрали солдаты, мама осталась одна. Веканы здесь глагол от русского слова век явно. Ну, я пытаюсь сейчас сориентироваться. Как так? Одна на века, как-то так. Как так? Проживала свой есть век. такой глагол, да, вековала. Да. Вековала, проживала свой век. Уж ладно. То есть как-то так свой век доживала или там вековала, проживала свой век.
И война окончилась. Луло. Что такое? Луло, улеп, синоним. А это хорошее выражение. Вот это, по-моему, улок или мес. Это ведь надо вместе переводить, я так понял. Угу. Может быть. Кылины. Здесь смотри, Юля, опять слово кылины. Кылины остаться, да? Кылемес тот, кто остался, тот, кто остался. А луло это от слова лул, душа. То есть у кого душа осталась, тот, кто жив остался. Да, Вернулся. лулок или мес, да. У кого есть- душа осталась. Блин, красиво. Живые вернулись. Смысл в том. Лулок или мес бертиз. Да. То есть живой, тот, кто жив, тот вернулся. Слушайте, очень красиво, надо запомнить. Слушайте, а я тут вообще новое слово для себя выучила. Какое? И для мамы тоже. Ну, я маму заставляю на удмуртском со мной разговаривать. У меня уже Супер. получается. О, получается заставлять. Красота какая. Да, она же упиралась и не хотела. Да, мы помним. Угу. Ага. Тут я И говорю, что? она мне что-то по-русски говорит, я говорю, я не понимаю. Она на меня смотрит, как на дуру, в смысле ты не понимаешь? Я говорю, по-удмуртски, пожалуйста. Вот, и тут она мне вчера вечером что-то там говорит, из серии, там, сделай что-то, я уж, ну, по-удмуртски говорит, и я хочу ей по-удмуртски ответить. И выучила теперь новое слово, сейчас скажу, какое. Аштем известь, аштем ящ... Блин, не выучила. Аштем яшкишко. Да. Притворное, да? Я делаю вид, Притворная, что я ага. Нет, я вроде как лениво хотела сказать аштем. Аштем ленивый, мне мама ленивый. сказала. Да, аштем это ленивый. А я хотела сказать лениво. И вот аштем яшки. Ой, все. Мне даже выговорить это вчера было лениво, вы понимаете? Понятно. Так, Да? То есть продолжим. живые вернулись. Вы вернулись, но Антон, я так предполагаю, что по логике нет. Чиптем, чаптем и шиз. Вот чиптем, чаптем это такое устойчивое выражение. Бесследно пропал. Да, бесследно пропал, да. Чиптем, чаптем. Бесследно. Пропал без вести. Ну, это логично. Похоронку маме не приносили. Буквально мама не получила, да, если быть точными. И вернувшиеся солдаты ничего не знали. Вераны знать, ничего не... Здесь вот тодыны есть еще значение не могли, не знали. Не знали, что сказать. То есть не могли ничего сказать о нем. Не видели, не слышали, куда делся Антон. Да, вот здесь тоже молодец, Юля. Кычипырис, куда зашел, да? То есть по-русски мы говорим, куда делся, по-удмуртски мы скажем, куда зашел. Но ведь, Оля, здесь тоже прямая речь. Эмэджилы мы не знаем, мы не видели, мы не слышали, да, вот судя по частице. Ну, видимо, недостойно, то есть не прям вот такая яркая прямая речь, не такая четкая, поэтому здесь ограничиваться таким... Да, косвенная. Да, вот здесь можно было вот добавить «пе», да? «Пе». Можно спросить? Да. А как бы там было, что мама не то, что не получала, а то, что не захотела взять? Это про что? Ну, там вот это вот, она ест похоронной из бачты. Не как взяла, бы было... не взяла похоронную, не получила. Не получила, конечно. А как бы было, если бы автор хотел сказать, что, допустим, она не хотела взять? Что просто не взяла? Бачтемезук потвал. Спасибо. Но у нее бы в ситуации войны не было выбора. Это уж.
Подсунули Так. под дверь. Мгм. Людмила. Ой. Анайзе марверанес ини. Суизлен синьосис ик эс квасьмылы. Гуртыш. Тут у меня опять закрыто. Гуртыш. Ныл Не нос, что видно? ли? Вот. Да, у меня А, рамка тут стоит. Свой экран, вот там, где наши лица, отодвиньте. Не получается? Или просто сбросить его вниз. Перетащите мышкой. Сөйзөншіне сізіка сквашмы, гуртыш ныльос. Гуртыш ныльос, но лул кылызы, но вапу марчимья, Вапу. не тызылася. Но шантон, вераноке учкымон, казак пивал, ох учкымон, шер помиталот, сыче варгарон, Нес. мугарын, Сыче варгаронес. варгаронет мугарын дружит, пустил как весь крест, пускис нырмуртлен как векчи, пель помьёс, паскетеш. Хватит мне, наверное. Яга. Так. Мать Марверанес. Что уж говорить, да, Что правильно. уж говорить. Мать, Про его мать, что уж говорить. Ее глаза не высыхали. Да, глаза ее не просыхали. Не просыхали. Деревенские... Лучше сказать, не высыхали. Да, извините, не просыхало, это про другое, да. Немножко про другое. Деревенские девушки верили, Тосковали, по-моему, тосковали, нет? Ждали. Тоже со словом лул, душа, да? Ждали, что живой будет, да? Нет, тут типа вот с трепетом вздыхали. Этого слова нет в словаре, кстати. Потому что... Я не знаю, что такое. По истечении времени. Да, по истечению времени, да. Это есть в словаре. По истечению времени забыли, видимо. Но Антон, к слову сказать, можно так. Учкумон-то это... Симпатичный. Видный, да. Видный казак бывал. Казак это что? Очень это видный. Вот алнашский диалект, с ним аккуратно. Казак-пи – это холостой парень. Вот оно что, да. Неожиданно. Да. Очень видный. Да. Надя, а у вас нет такого слова казак-пи? Нет. Марк, вы, наверное, видели вот про чувашские, там я слова перепостила, у них тоже казак-пи – это холостой, то есть это да, я где-то я это слышал, но где не помню. Да, и знаете, у меня была такая ситуация, расскажу про с казак-пи связанная. Есть такая поэма удмуртского поэта Михаила Петрова, называется «Италмас». И вот в 9 или в 10 классе она обязательно для чтения на уроках удмуртского языка. И я тогда уже училась в Ижевске, и я была единственная северная удмуртка, остальные все южные удмурты были. Мы читаем текст, что вот и девушка Италмас влюбилась в казак-пи. И вопрос, вот мы обсуждаем текст и говорим, какие конфликты есть в этом тексте. Я говорю, налицо же конфликт этнический, национальный. Все на меня так не понимают, в чем дело. Я говорю, как, удмуртская девушка влюбилась в казака. А оказалось, что казак-пи – это просто холостой парень. Вот. И, прикольно. Да, еще Прикольно, да. Осталось шерпу-металлот. Редко встретишь такого мужчину высокого,
Высокого, так, это не знаю, Шиштыл свечка. Высокого телом, Высокого, видимо, как Мугарын свечка. Жужи, да? Да. Стройного, как свеча. Стройного, как свеча. Воскресного мурта. Кус. Кус – это талия. Далее, как у девушки. Талия, Тихо, как тихо, у Ма. девушки. Векчи. Тонкая. Тонкая. И пельпум. Широкие плечи, с широкими Да. плечами. Как у нас образовано слово пельпум? Ухо и Конец уха. Ухо и да. конец. и конец. Конец уха, уха, да. Плечо – это конец уха. Логично. То есть Может, парень-то был красавчик, да, лулсканы. Вот еще раз я вам тоже это слово выпишу, потому что есть шокчины, шоканы, да, это шоканы, это дышать. А лулсканы – это именно вот более глубокое лулсканы. Это тоже дышать на русский, да, переводится, но более глубоко. То есть связанное с душой. От слова душа. Вздыхать, наверное. Вздыхали, да, в Вздыхать, смысле, да. тосковали, да. Угу. Лулсканы еще бывает, знаете, вот кто-то бежал очень сильно, и у него вот шок-пуль, да, то есть не может прийти в себя. Одышка. Лулсканы, то есть прийти в себя в каком-то таком еще значении, то есть вновь как бы душу обрести, в чем какое-то такое значение. Ага, умой. И так, милям лыджиз, Оля кализ, Оля. Чиляк щет прочитаешь? Да, челяк щет ершио, щинкас йос, но щет, щин йосниз, пыртит подтозява. Лёгайшкемез, но капчи, асмугорзе иг укшед кожалот. Егит йослен шудон полазы, сокади ктищесы вылынте, ачим ый аджилен, но Верамзес кылыме вань. Соин тини нылйос туж вожмало вал солеш бертемзе. Кудзылы кеношуту ущесал, казак пиялан, казак узветле. Нож онтон özберте. Угу. Так, ну, Марк, видимо, теледвы шуду сейчас. Ну, тут, кстати говоря, по-моему, я до этого, вот до этого я и не полностью дошел, хотя попробуем, да. Ну, что значит, черноволосый. Жгучий брюнет. Да, челяк щет, да, то есть да. переливается прям черным. Да. Прям Да, черный. его брови черные, над глазами как-то выходят, вот так вот, да. Шиньосыныс пыртит подтос, то есть насквозь видит. Еще раз. Да, Своими глазами насквозь видит. Прожигает. Что-то такое, да. Прожигает своими глазами, да, это я не понял. Да, Легашкемес тоже не понял, что такое. Да, вернее, не перевел. Поступь, шаг. Шаг, да. Угу. Вот смотрите, Да, литературно вот это «щиньосыныс пыртит подтос» перевели как взглянет на девку, так пиши пропало. Ага. Ну, это уже, да. Это уже очень вольный перевод, то есть «щиньосыныс там пыртит вообще не про девку. Да, там как-то грубо вообще. Нет, Надя, там как раз про них вообще. Вот. А вот все-таки дословно. Пыртит подтос. Сквозь тебя. Ага, вот. Так что все нормально перевели. Ужасно. Сквозь тебя, да, проходит. Сексистский перевод. Да ладно, ну почему сексистский? Это все в положительном ключе. Что за слово девка? Ну, да, что-то грубовато. Да, это как раз для деревенских жителей нормально. Это вот сейчас уже как-то так слушать. Лёгашкемес поступь, да, шаг. Легкая поступь и асмугарас и кшеды. Асмугорзе укшеды.
Как будто свое тело не чувствует. Не чувствует, да. Мгм. Как, если юноши начинают играть или танцевать, да, так как-то здесь. Ну, если буквально среди молодежных игр, да, развлечений, Полозы такого танцора, как он, не было. не в ЛМТ, да, не было. Да, Егит Юсхан Шудон Полозы, да, среди... Полозы это среди, да. Мгм. Да, такого танцора не было. Мгм. Так, Ачим Аджилы номером Зес Колыме Вань. Мгм. Так. Я сам не видел, но говорят такой Но смысл. слышал, да. То есть вот Слышал, этот я сам не видел. перфект, помните, Колыме Вань, мне приходилось слышать. Да, я сам не видел, но слышал. Да. Да. Мгм. Ну, значит, да, значит, девушки очень это самое ждали, да, очень ждали его возвращения. Мгм. Вот. Кудзилыкин, Шут, Учесал. Вот Учесал, это я не понял, да. Выпала удача, выпало счастье. Кому выпадет счастье? Кому-то Да. из них. Кудзылыке, кудзы – это кто-то из них. Мгм. То есть они ждали, что какой-то из них выпадет счастье, да? Да. Какой-то Мгм. бы из них выпало счастье. Почему? Вот эта фраза объясняет. Ну да. Холостой все время холостым не Холостым будет не ходить. будет. Да, холостой все время холостым не будет, но Антон не возвращался. Мгм, мгм. Вот. Тана Рашети Люкет – это первая часть. Их будет несколько, вопрос, да? То есть у нас будет несколько уроков по этому тексту. Либо вам достаточно вот этого, и мы хотим взять другой текст другого автора. То есть как вы относитесь к тому, чтобы мы взяли одно большое произведение и дочитали его до конца? Давайте до конца. Я Давайте положительно. Хорошо, да. хорошо, потому что в плане языка он красивый язык, и сама история очень красивая, но немножко грустная. Как Всё вообще, грустно у как и удмуртов. вся удмуртская литература, кстати говоря. Жесть. Но, знаете, на это один из преподавателей удмуртской литературы мне сказал: а зачем писать эти веселые стихи? Как бы кто их будет читать? Надо писать грустные стихи. Потому что человек пишет обычно стихи, то есть и читает даже. Вот я, например, если мне грустно читаю, если мне весело, я стихи точно читать не буду. Короче, вообще Антон Бертос дыр. Ой, да, ваши Он прогнозы, вернется. да, Людмила, Антон Бертос, да. У кого еще какие варианты есть? Тут вот Инвалидом. что? Инвалидом? Юля. Ну, а смотрите, называется произведение как? Оксана. Значит, Оксана. Оксана какая-то в него там влюблена, будет. Несмотря на то, что он изуродованный вернется. И подумайте, Оксана – это удмуртское имя или нет? Значит, Да, женатый приедет. Ага, Украинская. Людмила. Да, правильно. Женщины проницательные, да. Да. Пишная низ. Бен, Кышноен Бертос, Кышноен Бертос. Так, и еще, Бер, помните, задание на сегодня, и еще последнее задание на сегодня, вопросы, Оль, да? Да, Надя. А можно спросить, пока я не забыла, казак это только со словом «пи» или казак-ныл тоже говорят? Или только казак... Чаще говорят казак-пи, но где-то, по-моему, даже вот в этом тексте я видела казак-ныл тоже. Но 99% только про юношу, так говорят. Но ведь, насколько я понимаю, казак, перевод буквально, это удалец. Поэтому как бы вот... Да, может быть, да. Или холостой там. Да. А когда женился, уже не удалец, да? Ну да, получается, подкаблучником стал. Все. Юля, что? Олечка, на севере лучше так не употреблять, я правильно же понимаю? Меня же не поймет мой брат. Нет, он подумает, что ты реально казака нашла.
Вот, смотрите, Арняуса Пумичком, через неделю встретимся, вторую часть будем читать, я точно так же вам вышлю аудио и текст. А сейчас пока по первому тексту вопросы. Юля, Куцкая, пожалуйста. Я тоже не слышала. Кытынна марка Рысапуко герой Йосмы. Ага, Кытынна марка Рысапуко. Где и что герои... Где и что делая, сидят герои. Интересно, как на него ответить. Они же вроде рыбачили, нет? Нет. Ну, курили, Да, курили точно. да, Бен. Коркаш, Марса Коркаш. Коркаш. А перед домом Тени. Да, сени, крыльцо. на крыльце... Мгм. А, блин, на удмуртском же надо. Да. Коркажин. Сейчас. Сауло. Тихо, тихо, не подсказываем. Еще и надо добавить, Юля, что они куря сидят. Кыса. Давай Тама. блесак. Кыса. Тама. Кыса. Пукзы. Пукзы. Да, пукизы или пуко, да, то есть можно и в настоящем времени сказать. То есть герой Йосмы, Коркажин, Тамак, Кыскыса, Пуко. Закрыли предложение, начали с подлежащего, закончили сказуемым. Все остальное скинули между этими двумя словами. Умой. Надя, кычекуаш валсоку. Блин, а это то, что я пропустила. А какая там была очень хорошая? А главное, Да, Бен. Гужем, Там что-то тулысто. красивое очень было. Квач, туш, умой, вал, туш. Как-то было красиво описано, и я как сейчас расскажу. Ой, а где оно Нет, ты было-то? можешь сказать сокче, тулыс вал, яке гужем, яке тол. Гужем, наверное, там было. Тут было даже выражение гужемен сижил вис, то есть гужемен, но сижилен вискын. На стыке лета и осени, да? Гужемен сижил вис вал. И когда у нас хорошая погода, мы очень часто говорим не умой, а куаш шурдырвал, да? Веселая была погода в значении хорошая, солнечная, сухая. Маргера перещез, давайте герой мы Мазмон Шарыш. Музмон Шарыш. Перещез вираз. Мозмонез адамиен чош вотчкемын, но адамиен чош кулос шуйса. Так, Людмила Милян верало зауза. Авал сотатын, потискняки. Ярам. Так, соку. Людмила, мар егитез герой мы мазмон шаришвера. То есть перещез вера мазмон но куцино кошка. Нож егитез мар вераз мазмон шариш. Что молодой герой говорит? Намырно угвера. Ага, совера, то есть он говорит, что человек уезжает на чужбину и привыкает. Кажи соешо дудмурчамен, кажи верало дудмурчамен. Адями дыше. Адями. Ой, ноуле. Дыше ноуле. Да. Кажи сошизла. Оля, у нас песню мы пели, там слова интересные такие. Казакпи дугдис и секет лоуджискис. Секет лоуджискис. Лоуджискис. Типа тяжело вздохнул. Да.
Вот видите, какая у вас песня? Прям сразу 2 слова из нашего текста. Как Да, удачно. Угу. Так, Ладно. ну, про Оксану у нас еще нету речи здесь. Мылка, шно, там все. Так, Остального тоже не было. это тоже еще не было. Онтон тусыз якыче вылем, Олёш. Тусыз, я? Ну, туз — это лицо, образ, внешность. Там, уж тебе. Общие слова хотя бы. Шинмышкымон пьяш. Шинмашкмон пьяш. Помните, у нас было выражение чернявый? Щет крем, как... Щет ксьем. Съем. Щет Или ксьем. Счет Да. Ерсиез. Счет Ерсие. Ага, щет ершиё. Или щет ершие. Вот, Шинмашкмон, учкмон, да? Шинмашкмон симпатичный, учкмон на кого хочется смотреть. Умой. Так, и вот здесь еще в презентации выписала вам те слова, выражения, которые у нас сегодня встречались. Шунды берзеочка сапукще, да, то есть это часто говорят именно когда солнце садится и яркая полоса огненная. Эшмаса даже, это для экспрессивности. Я чок, ну ладно. Омрес коть кобен омр яса ю, то есть, да, хоть воздух хоть черпая ковшиком пей, такой нежный, такой теплый. Пелепоныны запомнить, да, пеляспоныз он запомнил, спон не запомнил. Раз сурон сапек, кожаные сапоги. У удмуртов есть выражение сурон бам, бесстыжий человек. Вот если хотите выругаться на кого-то, вот он сурон бам, вот ты бесстыжий, да, буквально означает кожаное лицо, потому кожаное что лицо, да. Вроде как восходит к тому, что лицо накрывали кожей когда вот умер человек, уже закрывали его каким-то покрывалом, чтобы не было контакта с живым миром. Да нет, наверное, все-таки проще здесь. Просто кожаная, толстокожая, непробиваемая, не, так сказать, ни на что не реагирует. Наверное, все-таки это вот как-то более поэтому, да. Как говорят по-русски морда кирпичом. Да. Вот, асвылада знавулы, да, то есть еще на себе не испытал ты. Дышем гинекаричке делает вид, что привык. Ерыскур сердится. Пал кыл ноук будет, ни слова не добавлю. Чиптам-чаптам и шиз бесследно исчез. Вапумор чем я по мере прохождения времени. Учкамон казак пи, завидный, симпатичный, холостой парень. И шиньосыны пыртит под тоз, насквозь видит, да? У нас осталось меньше минуты, наверное, уже не будем следующий период начинать, потому что я все сказала. Арняу лыса по мешком, через неделю встретимся. Оксана, вторая часть, будет домашнее задание. И уже начнем постепенно пересказывать, вот так же отвечать на вопросы, пересказывать. То есть очень было бы хорошо, если бы вы... Оль, вопрос пока не кончился. А антиутопию вы нам не записали, предыдущую рассказ, по-моему. Я не видел записи. Может быть, я вам не отправила, но она есть. Ну, отправьте, у меня точно нет. Хорошо, отправлю антиутопию тоже. Тау баджимеш, спасибо вам большое. Умой нунал, умой шутецке.